там, кому-нибудь другому, ну не нам пизди. Это я запрещаю тебе появляться на стриме, робот-хуёбот. Как-нибудь мы без тебя разберемся, робот. Это ты, Костик, будешь спать под мостом или под этим, как он называет его, под Чтоб не помойкой. убегала, пей, родной Олежка. Вот все, Танюш, давай с Олегом меняйся местами, за это ему рюмка чистой водочки. Заебали уже этими своими местами. Ты уже заебала меня, твою ебучая, Ну, сука. поменяемся, господи. Это зачем? Дарашка, блядь, опущенная, блядь. Я так уж и говорить, человеку. Ты сдохла, блядь. Пидораска, блядь. Рюмку только, да, Вазген? Да, чистой водочки. Ну, естественно, ну, у нас нет другой водки. Ты знаешь, Вазген, у нас нету, вот она, видишь? С воскресенья. Мальчишки говорят, Олег, нет чего там выпить. Ну вот, брал бы только. Вот, а так, говорю, все выкупите. А лучше, говорит, не надо, говорит, я лучше подожду пятницу, а то опять идти за ней. Опять за ней идти, за этой водкой. Я говорю, лучше брал бы тогда попью. Это, Танюша, А пятницу... получается, Олегу надо в воскресенье много выпить, чтобы он с тобой остался. Правильно, Танюш? Неправильно. Задавай глупые вопросы, на которых нет ответа. И знаешь, как это называется, Вазген? То же самое 0,7, та же цена, только не 5 озер, а хаски. Водка хаски. Да, вот. То же самое, та же цена, тоже 0,7, только хаски. Я говорю, она говорит, что просто 5 озер у нее закончилось. Как собака, что ли? Ну да, как собака, да, хаски. Да. А что ты думаешь, у нас вот, где я... В чем там ведра, блядь? А я не спрашивала. Я быстренько пошла и убежала. Ты входила в магазин, могла спросить. Ну, забыла я. Блядь, а что ты сказал, блядь? А, Спроси, почем ведра. А так, 100 рублей стоит стаканчик браги. это Вадим уже. Рюмка получается 50 рублей. Ну как-то так, А, не знаю. короче, где я была, ну, где я раньше жила, ну, ты понял, там, на даче. Луиза своего мужа, да, как зовет? Гоша, как собаку. Да, Гоша. Когда Лена опять приедет в гости. Было очень весело с Леной. Когда Лена приедет в гости, а мы еще не знаю. Когда она планирует в Москву ехать. Пока не знаю. Олег уже устал бухать. Спиртным не поднимешь нихуя. Слышь ты, вобла усатая, какого хуя ты выебываешься? А? Замарашка, посмотри на себя, вышла в эфир в грязных штанах. Фу, блять. Убираться не хочет, ничего не делает в доме. Бесполезная баба. Олег, как ты ей еще даешь за щеку? Там же не рот, там помойка. Ты что, себя не уважаешь? Пошел нахуй, пидор гнойный, Костик петух, Костик петух, Костик петух, Костик петух. Да, иди еби своих Насть. Да уебаешься, Костик. Я тебе потом ради столе взяла, а теперь за что не на буду. Раскручу так, что, блядь, на дно пойдешь. Так раскручу, блядь. Думаешь, я тебе не раскручу? Ошибайся, Костик. Я мужчина. Олег уже устал бухать. Спиртным не поднимешь нихуя. Ай не намасти. Яблочная шлюха, ты совсем охуела. Покажи нам свои начески. Ты что сегодня петушара?
Я в ахуе с тебя, пидораска. Ну, Танька вафлистка и бучая, пошла нахуй со стрима. Сегодня опять будешь подавать знаки на пальчики. Шлюха-хохотушка ебаная. Еще раз откроешь свой рот, и я тебе туда засуну кляп часа на 3, так что завалила свое яблочное ебало, ах. Пошел нахуй. Ты мне Так, никто, тут блядь. спрашивают, Татьяне можно брагу или нет? Сейчас я у Вадима спрошу. Что Ну, Вадим Вадим, сказал? спроси. Вадим на стрим Скажи, подписался, что он, скажет. скажи, что он слабо алкоголь. Это Кузьма из Экша. Татьяна, ты говорила на стриме, вот как мне ребята сейчас передали, что ты переживаешь, потому что Олег уезжает, и ты боишься остаться одна. Как мне передали, ты не хочешь, чтобы Олег уезжал. В таком случае, тогда, так как ты являешься начальницей Икши, пусть и тогда Олег остается, и чтоб ты больше, Татьяна, не переживала. Все, Олег остается. Привет из Икши. Я ничего не говорил, Олег. Я им ничего не говорил, я с ними даже связывалась. Даже не знаю, как с ними связаться. А, Чего Танюш, это? ты сказала, что ты одна не хочешь оставаться, правильно? Нет, Олег, он это я Ген. Не слушай, они специально делают, чтобы ты на меня злился. Шариф, ты шел! Я ничего не говорила. Стакан браги старому пидорасу. Чтобы тебя цыгане выебал, пес. Пидор гнойный. Танича по Аллаху и порчи на понос. Возген шалом. Я этого не говорила. Шалом. Так, а получается, Олегу стакан браги. Тань, ты даже мне писала, что ты хочешь к папе поехать. Это когда было? Когда было? Сегодня. Это же прошло. Это же новая связь. Я тебе, во-первых, не писал, я сказала, что я тебе говорил, что Олег поедет в понедельник, потом не вернется. Вот я тебе говорю, не надо мои слова переворачивать. Ну, Василий, я знаю, что слова перевернули, я знаю. Вы специально хотите Олега вызвать. Нихуя вас не получится. Олег поедет по делам, и все. И вернется на следующий день. Все. Хватит. Мы себя не на помойке нашли. Хватит меня дуру делать. Хватит. Вы специально, не вы, а другие, которые нельзя имена называть, специально делаете, нас ссорите. Хуй вас получится. Вы нас не поссорите. Понятно вам, дебилы? Это вы никуда не поедете. Пожить не будете на петушарнике жить. Оно. Танюш, ты почему донат полностью проебала? Я не проебал полностью. Я знаю, что Олегу надо выпить стакан Ты брашки. перебила весь донат. Я Все, не что перебила. говорили, ты разговаривала. Василий, я не разговаривала. Тань, последнее предупреждение. В следующий раз опять будут пальчики разблокированы. Ну, сейчас не будут, но это последнее предупреждение. Вот Потому что, пускай- может, ты забыла? Давай. Я Вот повторю. пускай... Шариф пришел! Стакан браги старому пидорасу. Чтобы тебя цыгане выебал, пес. Пидор гнойный. Танича по Аллаху и порчи на понос. Возген шалом. Так, ребят, давайте без оскорблений. Надо еще с Икшей разговаривать. Почему? Не знаю, меня лично просила Таня, она хочет отправиться к отцу. Я спрашивал у мамы, она сказала, чтобы ее тут не было. А Таня говорит, что она поедет к отцу. Не знаю. Просто, Танюша, я не знаю, как ты поедешь. Вот я такой себе говорю, что Олег хороший. Олег уже устал бухать. Спиртным не поднимешь нихуя! Другой. Разблокирована питка. Нельзя перебивать донаты. На лбу татуха и выбей Олег. Она вообще попутала. Вот я давно не перебивала. Нет, разблокированы пока что только пальчики. Пятка еще не разблокирована, только пальчики разблокированы. Ну, Таня, видимо, кайфануть хотела и разблокировала их. Я ничего не хотела. Хотела, чтобы меня в покое оставили, дебилы всякие. Там. Это Вадим через Возгена обращается. Привет, ребят. Татьяна, мне вот сейчас Кузьма звонил из Икши, икшинский Кузьма, и сказал, что, получается, он отменяет поездку Олега, потому что, ну, по твоей просьбе, как он сказал. А что произошло-то? Почему ты отменил эту поездку? Просто, ну, я немножко не понимаю, меня на стриме как бы не было. Что произошло-то? Что случилось?
Да нормально еще, Вадим. Ладно, Просто Вадим, Ну, Танюша просто не может без Олега. Она переживает, что Олег уедет, и она не может одна оставаться. Поэтому она хочет, чтобы Олег с ней был. Правильно, Танюш? нет, я хотела помочь у папы, пока Олег в Москву ездит. Побыть с папой, пока Олег в Москву ездит. по делам. Вот и что я хотела. Побыть с папой, пока Олег занят делами. И там папы делов много. А может быть, Татьяна переживает. Вдруг Олег с тобой еще в Москве останется, чтобы она знала, что Олег уедет. Может быть, так. Правильно, Танюш? Я сказала, я хотела побыть с папой, пока Олег... Ну правильно, и если что, чтобы ты была с папой, чтобы Олег от тебя не ушел, правильно? Нет. Олег как от меня не уйдет. Он отъедет в Москву и приедет на следующий день. Дела свои делает Ну московские. просто ты и приедет немножко на следующий день. переживаешь, правильно, Танюш? Я Чуть-чуть. еще раз говорю, Олег едет в Москву на одну ночь, и я к папе тоже на одну ночь. Потом мы на следующий день с Олегом вместе. Все. Он свое дело сделал и приехал. Все. На одну ночь он всего лишь. И я на одну ночь всего лишь. Он дом помоется, поедет по делам, и я у папы помочь. Потом на следующий день Олег вернется, и на следующий день я вернусь.